И мой глуховатый голос войдет в незнакомый дом. В декабре в Иерусалиме прошел вечер, посвященный 90-летию драматурга, барда, поэта Александра Галича. Юли Ким, инициатор и ведущий вечера, и другие израильские барды исполнили песни Галича и посвящение ему. Вот от имени его, так сказать, замечательных персонажей песенка и написана. Сэкономил я на баночку одну, да не выдержал, глотнул, оставил треть и поехал в подмосковную Дубану. Там на Галич хоть глазом посмотреть. А Дубана одна, ох, не близенька, а в Дубане одна ток физика. Никаких людей словно померли, никаких идей, ток формулы. Позитроны, фазотроны, купорос. Разгребаю я все эту дребедень, а как кончился физический нанос, вижу Галича с гитарой на бекре. Он сидит себе, нога на ногу, будто на губе, будто надолго. Ой, какая чушь, блажь, которая человека в гнушь запроторила. А мне Галич отвечает: ты садись, да пройди ты свою баночку до дна. Я ведь сам сюда приехал на всю жизнь и не выйду отсюда ни хрена. Чай, протоны, все тебе застели, а ведь у них вся соль, у них все счастье. Только тут и жить для своих целей, и струна звенить, да и сам целей. Я расстегиваю свой комбинезон, достаю газету, на, мол, посмотри, в газете сообщение ТАСС, переворот в Москве, первый декрет новой власти, назначение Солженицына главным цензором Советского Союза. Тут мы кинулись в попутный позитрон, и в кабак, и там надулись, как хмыри. А на утро радио говорит, что, мол, понапрасну шумит народ, это гады физики на пари. Крутанули разик, наоборот, мы переглянулись, я и в главлит, а там все по-прежнему, ну и ну. А мы сложились Галичем на 5,5 литра, сели без билета и айда в Дубну. А Дубна одна, ох, не близенька, а в Дубне одна ток физика. А только тут и жить для своих целей, и струна звенить, да и сам целей. Прям думал я одно, быть бы жив. Прям думал, до нутра просолюся. А мотались мы тогда по Алжиру с делегацией ЦК профсоюза. Речи встреч, то да сё, кроем НАТО. Но в конец оголодал я, катаясь. Мне ж лягушек ихних на дух не надо. Я ж им, сукиным детям, не китаец. Тут и Мао сам раз сам окосел бы. Не до жиру, говорю, быть бы живу. И одно мое спасение — консерв, что мне Дарья в чемодан положила. Но случилось, что она с переляку положила мне одну лишь салаку. Я в отеле их засратом в паласе запираюсь, как вернемся в палате. Помолюсь, как говорится, Аллаху и рубаю в маринаде салаку. А на утро я от жажды мычу. И хоть воду мне дам, хоть мочу. Ну, извелся я, и как-то под вечер не стерпел и очутился в продмаге. Я ж не лысый, мать их так, я ж не вечен. Я ж могу и помереть с той салаки. Вот стою я, прям злой, как малюта. То мне зябко в пинжаке, то мне жарко. Хоть дерьмовое, а все же валюта.
все ж тетратить исключительно жалко. И беру я, что это вроде закуски, за худаленькую баночку с краю. Ну, написано на ней не по-русски, а по-ихнему я плохо читаю. Подхожу я тут к одной синьорите. Извините, мол, компьен, петедрите, подскажите, мол, не с мясом ли банка? А она в ответ кивает, засранка. И пошел я, как в беспамятстве, к кассе, и очнулся лишь в палате, в паласе. Вот на койке я сижу накишом, я орудую консервным ножом. И до самого рассветного часа матерился я в ту ночь, как собака. Оказалось, в этой банке не мясо. Оказалось, в этой банке салака. И не где-нибудь в Бразилии, мать, а написано внизу на наклейке, что, мол, мать в СССР, в маринаде, в Ленинграде, рук 4 копейки. Нет уж, братцы, надо ездить поближе, не на край распрямать тё свету. Мышьим гадам помогаем, и мы же пропадаем, как клопы через это. Я додумал, как-никак сохранится. Думал, память как-никак сохранится. Оказалось, что они, голодранцы, понимают так, что мы иностранцы. И вся жизнь их заграничная лажа. Даже хуже, извините, чем наша. За створками окна самый изгнанный бульвар, чужая мутная луна льет свет на тротуар, густой гостиничный амбре, скрипучая кровать, как много пыли на ковре, как страшно умирать. Но дважды страшно, боже мой, хоть чем-нибудь измерь, когда прокуренный конвой в твою стучится дверь, когда безусый лейтенант раздвинет воротник и в сальных пальцах зашуршат страницы вечных книг. Но трижды страшен сладкий снег, сжигающий гортань, параший дышащий ночлег и сиплый лай и брань, когда, разжившись табака в минуту тишины, мечтали вшивые языка о временах иных. И все же во сто крат страшней молчать, когда не бьют, когда по всей твоей стране безрадостный уют, когда погибших не вернуть, а сволочи в цене, а совесть можно обмануть и утопить в вине. Свинеть издерганной струной, дотягивая срок, ценить заслуженный покой, заученный урок, суметь себя перебороть и выпить жизнь до дна не смог. Прости его, Господь, он заплатил сполна.